7 февраля 2016 года. Мой восток дует, мой ветер, но слабый. Где-то 3 метра в секунду. Порывы может 3,5 до 4 максимум. Поэтому голубей погоняем, но надежды мало. Ветер слабый. Не хватает и ветра, не хватает. Этому голубку тоже ветерок нужен. В ветер он по-другому смотрится.
Не хватает голубю ветра, чтобы включиться в работу как следует. Ветер очень слабый. Чуть бы сильнее ветерок, чуть-чуть бы сильнее. Сейчас бы была картина очень красивая. А так слабоватый. Вертикально над крышей стоит, ветер слабый, поэтому не может показать все, что надо, он заваливается назад.